Значит, смотрите, взяла я такие вот крафт-пакеты, буду я ложить подарочки сюда в пакеты. Значит, потом у меня прищепки деревянные я купила, скотч двухсторонний, так как я буду скотчем, ну, скотчем двухсторонним, буду клеить пакетики эти. Потом вы видите все. Вот такие вот я купила новогодние стикеры, сапожечки и карамелечки. Потом, значит, распечатала уже заранее вот номерочки. Ну, тут от 1 до 24 я распечатала, но я буду, наверное, 15 делать все-таки. Или 16, потом посмотрю. Может, 16 сделаю. Так, значит, клеящий карандаш. Ну и, собственно говоря, подарочки я приготовила для Полинки. Вот чашечку с троликами я заказала. Принт. Полиночка очень э, любит троликов. Значит, я принт заказала такой с троликами. Трусы купила с Шопкинс купила. Вот такую вот корзиночку. Там две игрушечки. Помаду гигиеническую, так как у нее заканчивается уже. Потом вот такие вот с миньончиками, с кока-колой там конфетки. Пепочку купила ей принцессу в короне. Вот. Ну и в принципе, киндеры, яйца шоколадные, чупа-чупсы, это с Пепой здесь коллекция у нас идет. И вот еще один такой вот купила э, с этими, короче, с киндерина. Так, значит, ну и, наверное, будем мы приступать. В общем, а еще надо краска белая, но я взяла в принципе лак для ногтей, потому что он высохнет. Так, значит, вот прищепочки я покрыла лаком в два слоя. Теперь они у меня беленькие остались. Значит, пока они сейчас будут сохнуть, мы будем подготавливать наши крафт-пакеты. Берем наши крафт-пакеты, номерочки наши, клеящий карандашик. И приступаем к делу. Значит, берем по одному первый номер и сюда клеим. И так с каждым пакетиком. Значит, пакетики наши готовы. Я уже правильно номеровала все. Теперь мы будем заполнять их подарками. Итак, берем номер один. Ложим сюда в киндер, положу сейчас. Ложим сюда в киндер. На самое дно опускаем. Заворачиваем пакетик. Вот так вот примерно. И ложим, отлаживаем. И так со всеми подарочками. Чашку с троллями я решила положить в пакетик номер 7 на Рождество. Но так как у нас чашка не влезет в этот пакетик, поэтому я написала Полинке записку. Подарок сюрприз найдешь под подушкой. Значит, сюда я положу в пакетик записочку, а чашку утром потом с троликами я положу 7 часа под подушечку. И там она найдет себе сюрприз. И так пошли дальше. Значит, вот я 16 пакетиков подготовила наши с подарочками. Теперь мы будем брать прищепочки и украшать прищепочки. Берем наши стикеры, открываем и, опа, и будем клеить на наши прищепочки. То есть это будет наше украшение. Прищепочки наши готовы. Теперь мы берем двухсторонний скотч. Значит, ну, отрезаем буквально по 3 сантиметра полосочки и приклеиваем вот сюда на изнаночную сторону но липкую ленту с обратной стороны мы пока не сдираем, так как будем издирать ее когда будем уже приклеивать ну и так со всеми прищепочками делаем что мы делаем дальше значит скотчик я уже наклеила на все прищепочки теперь берем и каждый пакетик вот номер один и вот так вот закрываем и так со всеми пакетиками вот так вот закрываем их прищепочками которые потом мы будем клеить на нужное место вот такой вот получился адвент календарь на 16 дней я его наклею в этом порядке как елочку форме елочки вот как вот лежит наклею, наклею на дверь и каждое утро будет полиночка открывать пакетик с номером и радоваться подарочку если вам понравилось мое видео моя идея ставьте лайк подписывайтесь на мой канал Ссылочку на канал вы найдете в выноске всего ролика. Переходя по стрелочке, вы перейдете на канал. Можете посмотреть другие а также видео с нашего канала. Ну и подписаться. До скорых встреч. Пока-пока.